Только в понимании печали есть ее окончание, а не в практике метода. Вот он очень тонко говорит о печали. Вот есть светлая печаль. Знаешь, что такое светлая печаль? Вот некоторые с рождения ее испытывают. Светлая печаль и внутренняя тоска – это не печаль, которая горестная печаль, а светлая печаль. Это как бы томление души под спудом эго. Оно вот такой печалью, радостной какой-то вот отзывается. И поэтому вот эту светлую печаль никаким методом ее вот, нельзя простимулировать. Это как раз вот зов души, это талант духовный говорит, он отзывается светлой печалью. Вы знаете, что такое светлая печаль? Когда-нибудь ощущали это? Просто она беспричинная, но она какая-то светлая, но это печаль. Печаль, но это не темная печаль, не мрачная печаль, она какая-то живая печаль. Это вот как вот что-то, что описать нельзя, но понимаешь, что это вот какой-то сигнал вот оттуда изнутри, что это хорошо, и что там вот есть и заложено что-то, что даст тебе возможность все-таки стать другим. Со временем это можешь забыться, ты в жизнь ввергаешься, семейная жизнь, там всякая ерунда. В детстве это бывает, светлая печаль, когда ты один, когда ты остался один где-то, не в одиночестве, одинокости не чувствуешь, самодостаточно, но эта светлая печаль в тебе есть. Вот. И потом со временем это куда-то уходит. И вот с какого-то момента, когда действительно душа, что ли, дозревает, либо эго начинает превалировать и готова сожрать душу, эта светлая печаль опять начинает там вот где-то трепетать, она начинает говорить о себе, вот, что есть что-то внутри, освободите меня, там это есть. Вот. Именно печаль. Так что понимание печали, он говорит, понимание, что это такое, откуда это исходит, наверное, правильно все-таки, отождествить с печалью, как светлой, как с божественным в тебе присутствием. И как раз это и дает результат. А метод никакой, он не может дать ни светлой печали, не избавит вас от этой светлой печали. То есть вы должны понять, откуда это исходит.